У нас прямой эфир в YouTube начался. Вот, я хочу вас поприветствовать и... Всем здравствуйте, Владимир. Всем здравствуйте. Мы начинаем трансляцию нашу официальную. Представляю вам преподавателя Международной академии заточки ADEMS Владимира Сидоренко. Я сооснователь компании ADEMS и стою у истоков начала всего этого движения. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить... Меня зовут Эдуард Маркин. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить всех наших клиентов, кто доверяет нашей продукции. Повторюсь, Владимир уже сказал, повторюсь, что тема сегодняшнего прямого эфира состоит в том, показать нашу новинку, презентовать ADEMS Pro 2 и рассказать разницу одновременно между станком ADEMS Pro и ADEMS Pro 2. Эдуард, извиняюсь. Все отлично, Владимир. С того, что у нас в линейке нашей продукции есть два станка, ADEMS Pro и ADEMS Pro 2. Они отличаются. На внешний вид они очень похожи, но они отличаются очень даже. Первое. Этот станок, который один из первых пошел в продажу в 2010 году и до сих пор он в нашей линейке. Он один из самых востребованных станков. Это рабочая лошадка, которая затачивает не парикмахерские, а бытовые все-таки инструменты, такие как ножи. Сейчас я вам покажу. Это ножи и ножницы. Основное направление заточки, которое осуществляет этот станок, это заточка портных, бытовых, канцелярских ножей. Еще ножницы по металлу, ножницы для флористов, секаторы. То есть все, что мы можем подразумевать под словом ножницы, кроме парикмахерских. Да. Также здесь реализована опция, на этом манипуляторе реализована опция заточка ножей. Мы не уходим в дорогой какой-то сегмент, да, мы говорим о том, что это кухонные бытовые ножи, которые вполне достаточно, затачивая на круге одной абразивности, могут прекрасно выполнять эту функцию. Единственное, я опять же перебью. Возможно, у вас ранее возникали вопросы, каким образом пользоваться вот этим держателем. То есть понятно, что есть люди, которые могут через инструкцию и те словосочетания, которые там вложены, они понимают, как этим пользоваться, но я все-таки хотел заострить внимание, потому как я, допустим, человек практики. То есть, соответственно, у нас есть вот такой вот держатель, на нем написана заточка, и относительно вот этой планки мы выставляем непосредственно угол заточки для ножниц бытовых. Да? То есть для того, чтобы нам затачивать ножи, именно бытовые ножи, мы просто откручиваем, да, именно откручиваем. Лучше сейчас я потрачу на это наше драгоценное время, вот таким вот образом, да, мы откручиваем. Ничего, то есть сам держатель мы не переворачиваем, а переворачиваем именно вот эту планку. И вот здесь как раз у нас появляется то, что вот эта планочка начинает совпадать вот с этими углами, как раз именно вот здесь вот нарисован нож. Вот, потому что такие вопросы возникали, и мне в том числе, и люди хотели узнать, а как, для чего, вот таким вот образом. То есть открутили, ее просто перевернули на 180 градусов, то есть теперь у нас это для заточки бытовых ножниц. И еще когда добавлю слова Владимира, вот когда у вас вот эта дуга повторяет радиус или диаметр круга, то значит этот шкалик настроен для заточки ножниц. Держатель при этом никогда не переворачивается, ничего не делается. Держатель остается в этом положении. Когда мы вот этот вот шкалик переворачиваем и дуга, улыбочка дуга да, становится в обратную сторону от затачиваемого круга, мы вот прикладываем. Вот это для ножниц положение. Еще проще. Вот это для ножей. Все. Это самое простое объяснение. Нож и ножницы имеют разные углы. Это сделано для компенсации более острого угла заточки ножа, чем ножниц. Что же общего между этих станков? Внешне они очень похожи. Извините, пожалуйста. Внешне они очень похожи. Они устанавливаются на плиты. Станки выставляются по высоте на эти плиты. Дальше у этих станков имеются одинаковые манипуляторы. Манипуляторы, они на подшипниках игольчатых. Новая маркировка. Имеется манипулятора
для защиты от контрафакта. Если вот вы посмотрите повнимательнее на нашу продукцию, то на ней есть маркировка оригинальности. Потому что участились случаи... Лазерная гравировка. Да, лазерная гравировка. Претензии к нам пошли, когда покупают на сторонних ресурсах станки и говорят, что это ваш станок, и мы бы не хотели иметь претензий по качеству, поэтому мы свою продукцию стали гравировать лазерной гравировкой логотипом ADEMS. Итак, манипуляторы идентичные, держатели идентичные, плиты, но двигателя и опционы у них разные. Этот двигатель имеет мощность 200 Вт. 240 Вт, этот двигатель имеет мощность 350, да. Это первое отличие этих станков. Значит, в принципе, по назначению, еще хотелось бы добавить, на этом станке с помощью эльборового круга можно затачивать керамические ножи. Дальше, для снятия биения на этих двух станках используется приспособление ADEMS Helper. Когда у нас возникает биение на кругах по передней поверхности, либо по торцам. В результате его, так скажем, переустановки. Любой круг имеет определенный дисбаланс. Устройство может устанавливаться на один станок и на второй станок. Это что касаемо, так скажем, идентичности этих станков. Что еще можно про этот станок сказать? Он рассчитан на определенное количество времени по работе. Ему нужно остывать, отдыхать, ну, где-то минут через 30 интенсивной работы. По паспорту, я извиняюсь, перебил, по паспорту 40 минут, ну, по крайней мере, производитель рекомендует 40 минут работы, 20 минут ему давать отдыха. То есть секундомер, конечно, здесь заводить не нужно, но, тем не менее, вы в любое время можете дотронуться до движка, и если от него можно прикуривать, ну, это такая как бы фраза интересная, вот, то тогда лучше его все-таки выключить, для того, чтобы вы могли увеличить ресурс данных движков. Так, что еще? В зависимости от поставщика, все-таки поставщик двигателей, в принципе, производитель один, но поставщики разные, бывает разная подсветка. Бывает с подсветкой, бывает без подсветки, но, в принципе, я думаю, что это не очень критично. Теперь что? Начнем про станок Pro 2 и основные отличия его от станка. И у меня есть ADEMS Pro 2 станок. Я его непосредственно, как сказать, разработчик с компании ADEMS, поэтому он у меня появился первый, и я его тестировал. То есть пока я не дал отмашку, что его можно запускать в производство для вас, то есть он, собственно, и не появился. Мы в своей работе очень часто опираемся на ваше мнение. Мнение собираем мы по телефонам, общаемся с техническими мастерами, кто может техническую дать обратную связь. Таким образом, каждый выпуск нашего станка, с каждым выпуском он становится лучше. Мы что-нибудь добавляем с каждой функцией, с каждым выпуском. Я хотел бы все-таки рассказать немножко про станок ADEMS Pro и почему появился станок ADEMS Pro 2. То есть это такое именно вот его глобальное отличие. В том, что здесь уже на этом станке есть наглухо, буду говорить вещи своими именами. То есть жестко посажена именно та втулка, на которую садится переходник ProFix. Вот он. И эта втулка стоит уже на оси. Она посажена на герметик, она закручена гайкой, и она уже никогда не снимается. И мы здесь всегда можем положиться на то, что при установке, а именно вот таких вот кругов типа электрокорунда или вулканита, или тех кругов, именно которых допуски по посадочному месту достаточно большие, и нам нужно быть уверенным, что при посадке на ProFix не будет торцевого биения. Именно торцевого биения, потому что, как правило, по передней поверхности мы всегда, допустим, даже еще не имея хелпера, да, то есть вот именно приспособление для выравнивания камня, то есть мы могли это выровнять. Но у нас была всегда проблема в торцевом биении. Сейчас эта проблема с появлением вот этого станка, она сведена к минимуму. Понятно, что все равно есть небольшие допуски по биению, то есть когда мы устанавливаем этот круг, но на станке ADEMS Pro этого сделать было невозможно. Я даже добавлю, значит, у нас был вопрос, я прошу уточнить, что вы имели в виду, почему углы не совпадают на Pro и Drive.
Я пока не готов ответить, пожалуйста, уточните, что вы имели в виду. Я знаю ответ. Да? Да. Я сейчас вам отвечу. То есть, смотрите, если вы берете станок ADEMS Pro или ADEMS Pro 2, то на держателе производитель указал шкалу начала градусов от 90. От 90. И когда мы сюда устанавливаем ножницы для заточки, то есть вот мы их, допустим, сюда установили, подвели к кругу, то есть тот угол, который вы поставили, он будет соответствовать реальному углу заострения. На станке Full Drive, я просто обучаю людей, я преподаватель, еще раз вам напомню, да, и я каждый раз с новым учеником сталкиваюсь с этой задачей. На станке ADEMS Full Drive шкала начинается от нуля. То есть мы, допустим, выставляем угол, как нам кажется, заострение 30 градусов на держателе, но реально он будет соответствовать углу заострения 60 градусов. То есть здесь математика очень легкая. 90 минус 30 получается 60. Почему так? Вот здесь уже вопрос не ко мне, но я вам именно объясняю, что там зеркально углы перевернуты. Вот. Поэтому, ну, к сожалению, вот так. Вот это, наверное, был... Если я ответил на этот вопрос, напишите комментарий, то есть, что я ответил. Спасибо за ответ. Значит, еще вопрос прозвучал. Возможно ли установить манипулятор на точило, я так понимаю, использовать и другие точила, электроточила другого производителя? Значит, в ассортименте нашей компании имеется такой продукт, как плита, манипулятор и держатель для ножниц и ножей. Вот этот трехколейный манипулятор вы можете приобрести отдельно, без электродвигателя, и установить на него свой двигатель. Единственное, что вы, так скажем, в этом деле проигрываете. Первое. Вы должны попасть очень четко под 90 градусов. При выставлении 90 градусов вы должны очень четко попасть в ось двигателя. Вот сюда, вот, чтобы у вас... В середину. Да, в середину оси двигателя, чтобы у вас шкала на держателе, она работала и, соответственно, указывала точный угол. Далее. Все наши станки проходят модернизацию. Электродвигатель, который мы закупаем, это никому не секрет, ни для кого. Все, что делается у нас сейчас, в основном все в Китае, китайское приобретаем. Значит, двигателя эти переделываются. Что здесь делается? Снимаются, разбирается двигатель, вытаскивается ротор, меняются подшипники. Значит, шейки вала двигателя устанавливаются, как еще раз Вадим сказал, повторю я, индивидуальная втулка, которая дает, она шлифуется вместе с валом двигателя, таким образом увеличивается, исключается, при установке исключается биение. Допуски у нас до 5 соток на биение. Если вот свыше, то мы уже... Если нам не удается добиться свыше 5 соток у нас получается биение, мы этот двигатель не продаем, мы его бракуем. Значит, отвечая на вопрос также вот по времени работы на Pro 2, за счет того, что мы меняем подшипники и перебираем роторы, время работы около 1 часа непрерывной интенсивной работы. Потом ему нужно дать отдохнуть, остыть, потому что конструктивно эти двигатели не имеют системы охлаждения, не имеют вентиляции, ребер, ну или что-то еще такого. Вот что касаемо, можно ли поставить, можно, но вы теряете возможность установки вот этого двигателя. Двигателя либо сюда, либо такого, либо такого. Я могу немножко дополнить. То есть, если вы приобретаете отдельно плиту, манипулятор и держатель, то, скорее всего, вы сами соберете только именно вот этот станок. Ну, имеется в виду, что ADEMS Pro. Почему? Потому что вот такой вот возможности, которую сейчас делает компания ADEMS, то есть для быстрой смены абразива, ну, скажем так, в условиях я это смогу, да, то есть вот это возражение, то есть почему именно это, а не почему я сам, да, потому что вы столкнетесь с вот этим вот постоянным поиском хорошего, нормального, возможно, токаря, да, то есть который вам это все сделает, который вам это все поставит, ну, не на поток, а хотя бы отрегулирует ваш станок, поэтому, скорее всего, вы получите только вот такой вот станок.
Вот. И вам нужно, естественно, будет, вот то, что Эдуард сказал, учитывать момент захода на середину оси. Если вы этот станок подставите, то есть приобретя ниже, или он у вас будет стоять выше, то у вас углы совпадать здесь не будут. Вот. И, естественно, получив станок ADEMS Pro, вы будете ограничены в возможностях. То есть вы можете с одной стороны затачивать, например, с левой стороны, точнее, с левой стороны вы можете затачивать бытовые ножницы, к примеру, да, то есть все то, что было нами ранее перечислено. С правой стороны максимум, что у вас может стоять, это вулканит. Любое откручивание гайки, вот это вот, да, то есть с этой либо с этой стороны, у вас он будет сходить со своей уже оси. И здесь будет появляться торцевое биение, то есть которое вы можете опять, терять на это время. И понятно, что вы можете воспользоваться хелпером, но когда вы это все-таки здесь установите, вы это отладите, настроите, то у вас опять это будет до того момента, пока вы не открутите гайку. То есть если к вам человек приходит с каким-то другим инструментом, и вы говорите, да, мне в помощь манипулятор и держатель, но вы этого, опять же, не сможете быстро сделать, как это можно сделать на станке ADEMS Pro 2. Прекрасный ответ, развернутый комментарий. Так, есть еще у нас вопрос, как убрать биение круга без хелпера. Я думаю, что... давайте я попытаюсь, я не заточник, я попытаюсь на него ответить. Только... Биение где? Я извиняюсь, торцы или передние поверхности? Ну, не уточнили, как убрать биение круга без хелпера. Все-таки мы рекомендуем, мы очень долго шли к этому приспособлению, мы его не производили. Есть технологии снятия биения периферийного, торцевого, они известны, то есть как бы в интернете полно об этом информации. Мы сейчас на этом останавливаться не будем, тема вебинара нашего не та. Мы все же рекомендуем вам для более точного и правильного снятия лишнего абразива использовать ADEMS Helper. Это единственное, что я хочу сказать, потому что это устройство необычайно эффективное и очень удобное. Поэтому не нужно экспериментировать. Мы за вас все подумали. Вы работаете над привлечением клиентов, работаете над поиском новых технологий, а над станками и над технологиями мы думаем за вас. И на этом специализируемся. Чтобы исключить кустарщину. Назовем это так. Я предлагаю двинуться дальше, перейти более подробно к опционам. То есть цель нашего вебинара рассказать еще и про опционы, которые используются на этом станке. Мы как раз к этому идем. Таким образом, данный станок имеет возможность подключения различных устройств и установки различных приспособлений. Вот у нас есть частотный преобразователь, он продается отдельно. Снимать легко, да, причем легко. Здесь очень простое соединение. Вы устанавливаете сюда вот эти вот штекеры, и у вас появляется регулировка стартовая 3000 оборотов. Значит, данный частотный преобразователь имеет определенный вылет преобразователем, дублируется, у нас дублируется на станке. Пиши номера вопроса. Вот, значит, в продаже имеется отдельный станок без частотного преобразователя, повторю, либо вместе. Вот это устройство поставить сюда конструктивно невозможно. Поэтому мы это реализовали только на станке ADEMS Pro 2. И не зря это реализовали. Под это все имеется обоснование. И это все используется в дальнейших приспособлениях, которые мы вам сейчас покажем. Вебинар до конца, они узнают именно о той новинке, которую мы очень долго делали, очень долго испытывали. Я даже скажу, что, наверное, это было где-то около 1,5 лет. Конечно, мы не стоим на месте, и мы будем и дальше совершенствовать, но сегодня мы готовы это презентовать. Но об этом мы расскажем чуть позднее. Теперь, если вопрос, если ручной реверс? Нет. Он вращается только в одну сторону. То есть у него идет вращение против часовой. Почему объясню? Потому что здесь однофазный двигатель стоит, и то есть настроить частотный преобразователь на то, чтобы он вращался по часовой против, то есть аверс-реверс, здесь, к сожалению, невозможно. Вот увидел, лежит листочек, то есть с вопросом. Я его сейчас постараюсь прокомментировать. То есть первое. Человек задает, почему плохо поджимает нижняя губка.
да, то есть, скорее всего, это именно связано с ножницами, да, то есть именно с бытовыми. То есть объясню. У бытовых ножниц зачастую вот по наличнику идет такой спуск от ребра обушка, именно по передней поверхности. Соответственно, когда мы стараемся зажимать его непосредственно в сам держатель, то есть вот таким вот образом, да, мы начинаем его сюда устанавливать. Понятно, что сейчас, возможно, не видно, но я все-таки словесно постараюсь. Что я делаю? Я заднюю поверхность ножниц обращаю именно по плоскости верхней губки, а уже нижняя губка поджимает прямо именно, бывает так, что ребро, да, ребро наличника. И вот здесь вот как раз происходит качественный, нормальный и очень хороший прижим. Понятно, что идеального ничего не бывает, но вот он, сейчас они не дергаются. Если она у вас со временем выгибается, то есть, опять же, почему именно это сделали, да? То есть эти вопросы в техотдел, в техническую поддержку были заданы неоднократно. Мы специально сделали этот держатель из дюраль-алюминия для того, чтобы он не портил фактуру ножниц, то есть самих, да, то есть мы не портили визуализацию, как выглядят ножницы, клиентские. Вот. Если она, губка, выгибается в отрицательный угол, да, мы это все аккуратненько разбираем, и я с помощью молотка, да, то есть и там пенька, либо какой-то наковальни, то есть я это выстукиваю и его возвращаю. То есть лучше я несколько раз ее выгну, верну. Конечно же, есть вероятность, возможно, что мы можем это там сломать или еще что-то, но, ребята, опять же, физика, чуть-чуть нагрели и аккуратненько постучали. То есть также можно стучать и тем же либо латунным молотком, да, либо дюраль-алюминия. То есть не обязательно брать металл. То есть аккуратненько всегда это выстучить можно. Поэтому если вы будете заднюю поверхность к верхней щечке прижимать, именно вот верхней щечкой вы ее прижимаете, то нижняя щечка по ребру, она будет нормально прижимать. И, соответственно, затягиваете, они будут стоять, ну, скажем так, не качаться. Спасибо. Ну, надеюсь, мы ответили на ваш вопрос. И продолжаем. С чего начнем? Мы начнем, наверное... С системы ASAP. Да, мы бы хотели отдельно рассказать, мы, Владимир, отдельно хотим рассказать про систему ASAP. Что такое система ASAP? ASAP – это конструкция, называемая ADEM System абразивы базы, которую мы придумали и реализовали на разных станках. Данная система – это архитектура построения различных, не различных, а вполне определенных инструментов. Я сейчас вам покажу, каких именно. Я вам покажу на примере, например, вот станка ADEMS Pro 2. Такая же система устанавливается на станок GMT2. Что это такое? Это именно возможность быстрой смены абразивных кругов. Вот на этот металлический диск наклеивается абразивная бумага, ну, или какой абразив у вас, так скажем... Ну, то есть разных зернистостей. Да, каким вы работаете. И как и на full драйве, мы меняем от грубого абразива, идем к более мелкому абразиву, устанавливается все это на магнитную шайбу и снимается буквально несколько секунд. За счет того, что здесь имеется система профиксов, вот даже когда мы снимаем вот эту алмазную, вернее, алюминиевую чашку, алюминиевую тарелку, на которой крепится абразив, устанавливая и снимая, мы опять же возвращаемся к тому, что отсутствует отсутствует вообще биение. И вот эта вся технология, которая заложена в Pro 2, заложена в GMT2, заложена в Full Drive и называется ASAP. Система различных приспособлений, разные конструкции, которая позволяет именно быстро менять абразив. Владимир, у вас есть что добавить? Да, у меня есть, конечно, безусловно, что добавить. То есть я уже как с точки зрения мастера вам объясню. То есть лучше металлический круг снимать, когда эта система ASAP. Например, если вы хотите это сделать, установив абразив, там, ну, к примеру, начиная там, с 320 и закончив 2000, то здесь, наверное, не та ситуация. Для примера я вам объясню. То есть для того, чтобы мне затачивать кусачки кутикульные, я использую 5 кругов. 20 – это один
600, один 2500. Вот, то есть кожаный круг это для полировки и для грубой обработки P100. То есть это вот, например, тот набор, который мне необходим для того, чтобы работать с маникюрными кусачками. То есть кто-то скажет, там, маникюрные кусачки нам необходимо, ну, к примеру, да, по нашей технологии, вот, 5 вот таких вот кругов. Соответственно, и желательно, то есть если вы, опять же, приобретаете станок, то таких круга лучше брать 2. Почему 2? То есть чтобы у вас стоял один круг с одной стороны, другой с другой стороны. Понятно, что можно сэкономить, но поверьте мне, один круг вы, ну, можно перекручивать, но все равно вы будете терять время, если у вас, допустим, заточки 10 или 15 кусачек. Вот, поэтому лучше 2. Ну, вот, да. И раз уж мы заговорили про маникюрный инструмент, про маникюрные кусачки в том числе, мы сейчас вам покажем, что данный станок имеет возможность установки, вернее, имеет функционал заточки маникюрных кусачек с помощью держателя подобного типа. Так он называется, держатель для маникюрных кусачек. Как это происходит? Ну, снимается держатель для ножей и ножниц и устанавливается в манипулятор держатель для маникюрных кусачек. Мы кусачки уже установили, просто чтобы нам не показывать вам, как мы это все быстро туда устанавливаем. То есть имеется в виду, что вот, допустим, мы их, ну, то есть наклонили именно под определенным углом, допустим, вот он, да, это именно подвод торцевой к алмазному кругу. Владимир, покажите, какие регулировки. То есть здесь у нас, да, здесь у нас присутствует 3 регулировки. То есть первое – это сама гайка, которая притягивает сам инструмент. Второй, вот этот вот рычажковый элемент, да, то есть винт, он отвечает за то, что мы можем 360 градусов делать вращение, то есть это, соответственно, мы осуществляем подвод непосредственно по торцу круга. И вот этот вот, ну, как бы барашек, да, то есть который мы откручиваем, то есть мы можем опустить чуть ниже или можем поднять чуть выше. Ну, понятно, что, скорее всего, относительно центра окружности мы не будем его поднимать, да, скорее всего, мы будем опускать просто по разным, ну, то есть то, к чему мастера привыкли, то есть кто-то получает риску там по касательной, ну, имеется в виду там 45 градусов относительно режущей кромки, кому-то она нужна практически параллельно режущей кромке. То есть если мы опустим вот таким вот образом, допустим, держателя, ну, вот эту вот барашек открутив, то мы получаем практически параллельно режущей кромке. То есть, возможно, то, к чему кто-то из мастеров, который работает по такому принципу, он просто привык. То есть, единственный момент, как бы вот мне также ученики задают его вопрос, то есть в чем его преимущество? В том, что мы, откручивая вот этот рычажковый винт, да, вот с таким рычагом, мы решаем задачу 50%. То есть я хочу на это обратить внимание, то есть 50% это то, что именно не будет вот этого вот колебания относительно подвода к кругу. То есть то, на чем ученики часто, ну, будем это называть по-русски, лажаются, да, то есть то, что у них в первую очередь не получается. Потому что поймать относительно носик или пятка, ну, то есть вершина режущей кромки либо пятка, то есть это мы уже здесь сделаем. Поэтому вот наша задача именно, когда мы выпускали именно этот держатель, то есть именно взяли основу от GMT2, но так как он появился раньше, что он очень хорошо, очень четко и очень жестко притягивает кусачки, то есть это обязательно, это очень важно, потому что когда у нас идет касание по торцу того же там профиля 9А3, или вот я забегаю уже вперед, сейчас держу в руках вот такой вот бабочки, которые вы просили у нас, да, чтобы мы сделали профикс, то есть мы увеличили его просто по, ну, саму трубку просто увеличили по длине. Вот. И имеется в виду, что вы, делая касание, то есть именно вот этот момент вы контролируете. Дальше вот именно вершину и низ режущей кромки вы контролируете уже сами, когда вы смотрите именно сверху вниз. И вот этот станок, он очень удобен в плане того, что мы подводим, как и на GMT2, переднюю поверхность, касаемся круга, именно видим это в вертикали.
То есть у нас нету завала шеи, да, у нас нету завала головы, то есть чтобы нам увидеть, как мы, если, ну, допустим, это опять же касаемо станка Full Drive. Да, мы его позиционируем как для заточки маникюрного инструмента, в том числе и кусачек, но иногда приходится все-таки как бы здесь голову заваливать, здесь вы смотрите именно сверху вниз, то есть у вас, ну, будем говорить, что для вашего удобства. Владимир, скажите, пожалуйста, какие операции выполняются с помощью данного держателя на этом станке? То есть какие части маникюрного инструмента мы можем обрабатывать? С помощью этого держателя мы можем с вами обрабатывать вот именно в том, как сейчас они стоят. Это мы делаем переднюю поверхность, формируем переднюю поверхность. Вот. Дальше мы это раскручиваем, то есть в сомкнутом состоянии мы опять же можем изменить подвод кусачек уже непосредственно к... Ну, просто сейчас я как бы здесь... беру, да, круг, то есть мы можем уже отрегулировать фаски, то есть это пример, да, то есть не надо там смеяться, ржать, что я взял обычный электрокорунт, хотя кто-то на этом тоже делает фаски. То есть мы делаем фаски, именно сводим их, и далее, то есть когда мы формируем фаски, то есть кто-то привык, опять же, делать толщину фасок, это с помощью, ну, как бы вручную, здесь же мы таким же образом опять устанавливаем, только здесь, вот как сейчас ручки разведены достаточно, ну, как бы практически на максимум, то есть этого уже делать не нужно, можно вот в таком вот состоянии, то есть где-то под углом там чуть меньше 90 градусов, ну, там, к примеру, там 60-70 градусов, да, то есть вы вот так вот их зажали, и мы можем уже, подводя по торцам, то есть именно по торцам круга, установив, ну, как бы именно выбрав тот угол атаки, мы формируем толщину фасок по щечкам, то есть по задней поверхности. То есть по факту это 3 основополагающих момента, которые можно сделать с помощью этого держателя. То есть если мы все понимаем, ну, здесь я так понимаю, что присутствует достаточно большое количество мастеров уже с опытом работы, вот, и возможно, что вы это все делаете на руках. Безусловно, вы молодцы, вы делаете это быстро, качественно, и скорость здесь, конечно, большая. Но когда мы говорим о том, что к нам приходят новички, и нам необходимо именно объяснить им и показать, как это можно упростить с помощью вот этого держателя. И я правильно понимаю, вот эти 3 операции, они будут выполнены, и у нас еще есть какие-то операции, которые нам нужно сделать. Достаточно ли вот этого станка и каких-то дополнительных кругов, опционов, чтобы сделать окончательную финишную заточку для клиента на данном станке ADEMS Pro 2? Конечно. Какая предварительная технология? Ну, первое, что, допустим, опять же, беря нашу технологию, ну, можно взять вот, да он здесь вот находится. То есть, например, мы берем круг электрокорунт, мы его устанавливаем с правой стороны движка, но здесь это высота 20, то есть можно взять 10, там, 13, ну, где-то в этом диапазоне. Что мы делаем? Мы делаем на нем расточку сустава. То есть это первая функция, которая необходимо сделать. Второе, мы как раз уже используем данный держатель, то есть мы размыкаем и делаем переднюю поверхность. Хорошо. Получается, что корунт мы снимаем, электрокорунт, устанавливаем, уже в зависимости от предпочтений заточника, устанавливаем... Либо бабочку, либо круг 9А3. Нет, это потом. Это потом. Хорошо. Значит, мы устанавливаем либо такой круг, либо 9А3 прямого профиля. Сейчас я покажу в кадре. И мы таким образом сможем работать, обрабатывать переднюю. Да. И здесь я также уточню, вы выбираете, ну там, как бы вы заказываете круги либо в компании ADEMS, либо покупаете сами, но это тоже очень важный момент, если в вашем регионе длина режущей кромки преобладает более 8 там, или 10 миллиметров, то слой рабочий лучше брать побольше, там, 15 миллиметров, либо 20. То есть, ну, в нашем случае мы в нашем регионе до 8 миллиметров это очень большой. Пока мы, значит, на гребне одного станка, что делаем дальше? Мы сделали расточку сустава с помощью электрокорунда, мы сделали обработку передней поверхности, далее мы вытащили кусачки, ушли на наковальню, то есть убрали люфт,
помощью кернения... Есть все-таки операция, которая не делает. Одна единственная. Все-таки осталась, да? Одна единственная, которую мы не предусмотрели, мы с наковальней сверху... Ну, можно какую-нибудь, наверное, наковальничку. Да. Не, можно прям здесь сверху такой. Бам! Вот. То есть, да, мы ушли, сделали, устранили люфт. То есть, опять же, это уже на ваше усмотрение, там, новые кусачки это или кусачки вторичного использования. То есть, соответственно, сделали. Далее мы установили кусачки в сомкнутом виде, сформировали фаску. Вот здесь как раз фаску я использую на осабе. Ага. То есть, соответственно, здесь мы устанавливаем P600 и делаем предварительное формирование фаски. Но здесь кому как, то есть кто левша, кто правша, то есть я привык фаску делать с правой стороны. Ну, тем не менее, уже мы задействовали третий тип изделий, все на одном станке. Вот именно плюс. С помощью вот таких вот профиксов мы, снимая и устанавливая на вал двигателя, у нас не возникает биения. Мы о нем не задумываемся. И время снятия данного абразива, как вы видите, установить, закрутить гайку, снять, поставить, занимает всего несколько секунд. И это одно из преимуществ данного станка. Фаску мы сделали. Дальше мы, после того, как мы сделали фаску, ну, понятно, мы проверили, насколько она стала функциональна. Я имею в виду сам рез, мы это проверили. Хорошо, да, дальше мы это, опять, как я сказал, установили в держатель, разомкнули, не сильно, да, то есть не до конца ручки разомкнули. И ставим систему OSAT, то есть вот эту, опять же, да, то есть я ставлю ее с двух сторон и по задней поверхности формирую толщину фаски. То есть это уже, опять же, та вот как раз третья операция, которая достаточно сложно дается, опять же, начинающим затычникам. Все пока в рамках одного станка. Да, в рамках одного станка. Все, мы это сделали. Частотный преобразователь на разных операциях, он с одной частотой вы используете или вы меняете каждый раз для определенного круга? Я меняю. То есть если это не только круг, но еще и вращение. Да, если это частотный преобразователь, точнее, если это круг электрокорунты, я растачиваю сустав, вот верхнюю и нижнюю часть, то я использую обороты 2-200, ну даже 2200. Почему? Не полный объем оборотов, то есть это чтобы устранить прижоги, да, то есть чтобы не перегреть металл. И второй момент, электрокорунт не любит медленной скорости, то есть на оборотах 1500 станок так или иначе начинает немножко колебаться. Вот, поэтому я все-таки стараюсь в рамках 2000. Когда мы идем уже на бабочку, либо на 9А3 профиль и формируем передние поверхности, вот здесь вот диапазон, как бы он может колебаться. То есть кому-то удобно на 1600 оборотах, я замечал это уже, да, ну как бы на практике, когда приезжали к нам ученики, либо это 1800, но не более 2, опять же. Почему? Потому что при большой скорости алмаз все-таки очень сильно прижигает. То есть когда человек не чувствует еще прижима, у него нет опыта работы, он может очень сильно прижечь аж до синевы. Поэтому в диапазоне от 1600 до 2000. Хорошо. Следующая позиция, когда мы формируем фаску, я для себя, ну, как бы такую нашел усредненную скорость вращения, это 1700 оборотов. Вот она мне прям очень нравится. Вот. Когда мы формируем толщину фаски, здесь вообще необходимо максимально контролировать вот этот вот прижим к торцу круга, и мы делаем, ну точнее я делаю, стараюсь 1500 оборотов. Не самый минимум, но 1500 оборотов, то есть чтобы абразив прокручивался, мощности движка в любом случае хватает, но тем не менее, чтобы опять же не прижечь, чтобы меньше потом полировать и все из этого вытекающие последствия. То есть диапазон от 1500 до 2000. Хорошо. Что дальше? После того, как мы сформировали уже толщину непосредственно фасок, то есть мы делаем, опять же, я устанавливаю систему OSAP с магнитом, ставлю P320, ну такие наши, как бы, да, именно технологии нашей заточки, и на ней я уже формирую съем металла с обуха. Для чего это я делаю? Для того, чтобы у нас момент
возможности было увидеть, насколько носики, ну, точнее, вершины режущих кромок не совпадают с друг другом, потому что ну, как бы именно в первичном состоянии мы можем этого не понять. То есть сняли металл с обуха, и далее потом на этом же самом абразиве я начинаю обработку боковых поверхностей вершин для того, чтобы откалибровать вершины, высоту вершин. То есть как только я это сделал, дальше я убираю вот это, да, то есть эту систему осад, то есть еще раз повторюсь, это с магнитом, да, и уже дальше конечный пункт – это вулканит. Вулканитовый круг – это опять же все в рамках этого станка с отдельным, опять же повторюсь, с отдельным профиксом, потому что у электрокорунды, что у вулканита, у них, ну, скажем так, не совпадают допуски, то есть там не 32 миллиметра, как, например, у алмазного круга 9А3, да, то есть мы его посадили, ну, точнее, сюда установили, потом можем открутить и установить заново, и то есть здесь не будет торцевого биения, а передняя поверхность меня, в принципе, здесь не интересует. Вот, то есть, еще раз, вулканит, электрокорунд, обязательно отдельная система профикса. Про вулканит. Давайте поговорим про вулканит. У нас достаточно много вопросов, ну и реально повторяется, касательно качества вулканита. Не каждый вулканит подходит предназначен для заточки маникюрного инструмента. В базовой поставке станок имеет установленный отбалансированный вулканитовый круг, мы так называем его эконом-класса, именно в базе. Отдельно можно приобрести круги другого абразивного завода, я сейчас вот на память так не помню, но на данном круге мы не совсем можем, да, правильно я понимаю, затачивать маникюрные инструменты, но есть подобранные круги, это для заточки маникюрных кусачек. Какие вы используете? Я использую абразивный вулканитовый круг, то есть который у нас... Маркировка? SF. То есть это гибко-твердый, гибко-мягкий? Гибко-средний. Гибко-средний. А зерно? Зерно 80. Здесь, смотрите, мне сейчас Эдуард задает вопрос, то есть какую цель вы преследуете. Давайте вот с этого начнем. То есть если вам необходимо устранять прижоги, возможно, они будут как бы, да, на первичной обработке кусачек. Если вы хотите устранить какие-то косячки, то есть, например, при обработке задней поверхности вы не довышли там на грань, как бы, да, то есть или у вас сформировалось 2 грани, то есть и вы хотите устранить эти недоработки, то лучше использовать, ну, такой не самый грубый, но и не самый мелкозернистый вулканит. То есть, например, в моем случае я использую 80. Вот. Если вы все-таки все делаете качественно, все делаете грамотно, и вы хотите, чтобы кусачки, то есть сам инструмент блестел, вот прям просто, вот, ну, хотите вы, да, то есть чтобы он там блестел уже на выходе после вулканита, то тогда, конечно, это можно и 100, зерно использует и 120, кто-то использует даже и 180. Вот. Я все-таки приверженец того, что я работаю на станке ADEMS Pro 2, либо этот GMT 2, то есть и тот станок у меня есть в мастерской, но так как я работаю уже при формировании толщины фасок по задней поверхности, я делаю на абразиве P320, и фактура обрабатываемой поверхности металла получается такой красивой, что мне в принципе не нужно делать и доводить его до зеркального состояния. То есть он становится такой благородно матовый. Да, и поэтому, если мы говорим о том, что вы хотите вот прямо, то это, короче, да, так я сделал, вот, то тогда можно использовать уже там фетры, войлки, муслиновые круги и все, что хотите, да, но нам вулканит необходим для того, чтобы мы могли устранить все-таки там, возможно, косячки, прижоги, ну, то есть какие-то вот эти моменты, особенно когда мы, затачивая, допустим, повторно или там уже 5-я заточка идет, то по боковым поверхностям у кусачек, да, в суставе вылезают так называемые уши. Мы их убираем как раз с помощью абразивной бумаги P100, и на вулканитовом круге мы убираем вот эти грубые риски, то есть на, допустим, том же 80-м зерне, и как бы поверхность такая тоже получается очень фактурная, то есть не забываем там снимать как бы по ребрам вот эти вот заусенцы, которые появляются, но тем не менее мы не используем какие-то мелкозернистые вулканиты. Но опять же это в нашем случае.
Если, опять же, еще касаемо, это я уже забегаю немного вперед, те же самые маникюрные ножницы, да, когда мы затачиваем для кутикул, мне вулканит необходим для обработки наличника, а именно я с наличника снимаю слой металла. И поэтому зерно 80-е, оно мне служит и матовой благородной поверхностью, то есть такие красивые риски получаются, и в том числе я снимаю высоту самой вот этой вот фаски, получившейся по передней поверхности. Поэтому мне необходим 80-ка. То есть у многих идут свои как бы предпочтения, но дальше 120-го я еще пока не уходил. Если у вас есть, ну точнее, то, чем вы уже пользуетесь, напишите в чат, мы, по крайней мере, увидим и поймем, какое ваше предпочтение. То есть, чтобы нам, например, с помощью, ну точнее, нам, это заточникам с помощью компании ADEMS, эти круги лежали на складе, и вы могли в любое время обратиться и не ждать, пока производитель, а сейчас идут, ну, как бы ни для кого нет секрет, сейчас у нас такой кризис, да, и компании не все продают поштучно. То есть компания продает, там, если вы обращаетесь напрямую на завод, они продают минимальная партия 20 кругов. Вам они нужны? Нет. Вы можете обратиться на сегодняшнем как раз прямом включении, написать, какие вас зерна интересуют, и мы закроем все ваши потребности. Да? Поэтому, да, для разного качества заточки, под разные операции у нас есть, вот для примера я показываю два, но в принципе есть и, насколько я помню, другие круги под каждую задачу. Вы называете вашу задачу, мы вам рекомендуем какой-то определенный вид вулканита. Мы их испытываем, мы их подбираем под разные задачи. Какого-то универсального одного решения под все не существует. Надеюсь, по вулканитам мы ответили подробно вам. И этот я вопрос вот вижу, нам сейчас в чате написали вопрос. Игорь Арзамасов, город Ульяновск, обучался в нашей международной академии ADEMS. Игорь, привет. Я очень рад, что ты сегодня с нами, и я хочу тебе прокомментировать. Поверь мне, при вот том количестве переустановок и том количестве операций, у меня заточка одних кусачек максимум занимает 20 минут. Поэтому ни о каком часе здесь речи не может быть. Потому что если ты помнишь, и я тебе объяснял, каким образом необходимо делать, если мы делаем расточку сустава, то мы делаем у всех 5 кусачек, которые нам принес один клиент. И потом дальше постепенно переходя от операции к операции. Типа конвейера, да? Да, то есть получается такой конвейер. То есть ты скинул один абразив, поставил другой, скинул другой абразив, поставил третий. Здесь же еще и как раз мы это сделали для того, чтобы человек в маленькой, небольшой мастерской, ну там будем говорить 3, 4, 5 квадратных метров, то есть может быть он арендует стол у своей там супруги, да, в салоне красоты, то есть ну неважно. То есть имеется в виду, что человек ограничен в объеме. Ну и опять же таки, взяв один станок на выездную заточку, согласен. Нам не нужно брать, как многие используют, 3-4 точила. Одно точило и небольшой кейс с расходными материалами. Да, это плюс мобильности. Да. Ну и вот все-таки один из девизов нашей компании, один из тезисов: все, что красиво, плохо работать не может. Даже, поверьте, придя, вы должны, обрабатывая инструмент на выезде где-то, может быть, на выставках или еще где-то, все-таки внешний вид, чистота рабочего места и то, на чем вы работаете, создают определенную ауру вас как специалиста. Я в этом глубоко убежден и на этом буду, так скажем, стоять. Я вам предлагаю просто расширить функционал, потому что здесь мы можем затачивать и бытовой инструмент, и маникюрный инструмент, и там те же самые... За универсальность. Мы за универсальность. То, что на одном станке можно, имея именно один станок, инвестировав время, свое, деньги, вы можете получить универсальное решение для многих операций. И напомню, тема нашего сегодняшнего вебинара именно показать универсальность данного станка, показать в том, чтобы, купив один станок как базу и навешивая на него опционы, о которых, кстати, мы еще поговорим впереди, мы еще не все сказали об этом станке, и вы избавляетесь от необходимости приобретать много оборудования, более-менее или кое-как подходящего ко многим операциям.
Значит, я вкратце отвечу на вопрос по поводу применяемости данного держателя к станку GMT2. Нет, нельзя применить данный держатель к предыдущей версии револьверного типа. Ни в одну сторону, ни в другую этого сделать нельзя. Что касательно, можно ли, спрашивают вопрос. Есть такой вопрос, мнение о том, что на фулл-драйве, да, вот то, что мы проговорили, также все эти операции можно выполнять. Да? То есть Pro 2 и Full Drive вот до этого момента они примерно были как бы вровень. Да, но здесь, смотрите, как бы момент такой, я еще раз повторюсь, Full Drive – это горизонт, ADEMS Pro 2 – это вертикаль. То есть кто-то к этому привык, то есть если я, например, всю жизнь работал на обычных точилах, и потом пришел уже к станку ADEMS Pro 2, либо к станку GMT2, то есть я не смог себя перенастроить, перенаучить и перейти на станок ADEMS Full Drive. То есть да, я знаю, как на нем работать, я знаю, как на нем обучать людей, я умею на нем работать, но тем не менее мне удобнее все равно работать в вертикали. Это раз. Второй момент, то есть если здесь, допустим, понятно, что функция по росточке сустава, она для кого-то не критична, да, и вы можете сказать, опять же, Володь, как бы эта функция можно выполнить там, сям, здесь, там, хоть на болгарке, как бы, да, или на ушеме с регулировкой частоты вращения оборотов. Но поймите, все равно, допустим, росточку сустава здесь удобно делать, удобно. Вулканит сюда можно поставить? Можно. То есть что здесь? Бабочку сюда можно установить? Можно. Что еще мы можем? Допустим, круг по передней поверхности, если мы говорим о передней заточке, то есть формировании передней поверхности у кусачек именно на передней поверхности круга. Мы можем это здесь сделать? Легко мы можем. На фулл-драйве, к сожалению, мы этого сделать не можем. Ребят, поэтому давайте как бы не скидывать все в один котел. То есть сейчас у компании ADEMS появился станок именно второй универсальный. То есть второй универсальный, точнее, был один единственный универсальный станок, это Full Drive. Сейчас мы пришли к тому, что станок Pro 2 приобретает универсальность. То есть мы на нем можем перекрывать... Именно тема вебинара, именно универсальность. Универсальность работы на одном станке. Мы сейчас вкратце расскажем еще о двух опционах, сильно мы на них останавливаться долго не будем, ввиду простоты и понимания данного вопроса. Данный станок позволяет также, опять же, с помощью профиксов устанавливать полировальные круги различного диаметра. Сейчас здесь кожух установлен, круг здесь на 200. Мы можем установить данный полировальный круг на этот станок, использовать, опять же таки, при снижении оборотов мы можем нанести какую-то вам необходимую полировальную пасту и использовать его как для полировки инструмента, таких как парикмахерских ножниц, да, приведение маникюрных кусачек, любого инструмента. И таким образом мы превращаем данный станок в полировальный станок. Вы можете поставить два круга, толщину, диаметр и тип круга вы определяете сами, либо покупаете те круги, которые продаем мы. На функции полировки, я думаю, здесь все понятно, мы останавливаться сильно не будем. Следующая опция. Серьезная опция. Следующая опция, которую мы предлагаем в установке на данном станке, это микронасечка парикмахерских ножниц, которая выполняется довольно-таки, не всегда, только ли парикмахерских ножниц? Ну, почему? Я делаю, то есть в нашей мастерской мы это делаем и на бытовых ножницах. То есть для портных необходимо именно нанесение микронасечки на одно из полотен. И как показала практика, нам ранее казалось, что это будет удобно делать на полотне, сейчас прям покажу, то есть на полотне, которое именно, вот здесь фиксировано, да, то есть это полотно падает, то есть вот таким образом, да, это фиксируется, что материал не будет убегать. А как показала практика, нанеся микронасечку вот на это подвижное полотно, человек может, скажем так, не человек, а мастер, то есть закройщица может это делать, но ей гораздо приятнее. То есть это не моя прихоть, это вот прихоть наших клиентов. Это такая
вам лайфхак. Да. Таким образом, в интернете есть аналоги данных станков, данной операции. Но, например, мы знаем, мы опять же говорим об универсальности. Мы уже несколько элементов вам показали. Мы говорим, что одна база, одна рабочая база, в которую вы инвестируете свои средства, позволяет выполнять различные операции. Это, на первый взгляд, может быть, мы до кого-то так это не донесли, эту мысль, но она очень важна. Мы говорили про бытовые ножницы, мы говорили про ножи, мы говорили про маникюрные кусачки, мы сейчас говорили про полировку еще с помощью одного станка и также за нанесение микронасечки. Данные круги вы используете, ну, я не скажу, что очень часто, но для какой-то определенной категории мастеров она востребована. Мастеров, кто пользуется инструментом для микронасечки. Это, в первую очередь, это восстановление микронасечки на зубьях тренировочных ножниц, раз. Второе – это формирование микронасечки на грумерских ножницах, на изогнутых, на прямых, потому что грумеры все-таки еще пока, сейчас уже технология работы, ну, то есть именно сами грумеры их обучают уже под скользящий срез, то есть ранее этого не было, но я просто общаюсь, опять же, с девочками, кто это работает в этой сфере, и здесь появляется уже вероятность нанесения именно, ну, как бы, точнее, применения угла конвекс, да, то есть раньше, ну, там, в 90% случаев мы делали только классический угол заострения, да, то есть на грумерских ножницах. Сейчас, ну, пока эти 70% есть на рынке, и они от нас требуют нанесения либо восстановления микронасечки, которые у них это отняли предыдущие заточники, у которых нет этого круга. То есть также легко мы его устанавливаем, он уже стоит сейчас, вот, то есть мы также это все затягиваем. У нас также продается, ну, точнее, под него сделан специальный ключ, то есть который с изменением вот этого захода вот сюда, вот, да, то есть он, ну, как бы буквой такой зю, да, сделал. То есть для того, чтобы можно было удобно это все затянуть. То есть не корячиться именно таким рожковым ключом накидным, и я бы да как-нибудь это все затянуть, потому что все-таки вращение там 1500 оборотов, опять же, мы можем регулировать, да, то есть может кому-то 2000 оборотов, но тем не менее, пожалуйста, вы сюда установили круг для нанесения микронасечки. Кстати, у нас сейчас на просторах рынка данный круг продается с посадочным местом 20 мм. Соответственно, под него, к сожалению, его купив, вы сюда не установите. Почему? Потому что здесь 32-е посадочное место, но так как у нас большая часть кругов продается именно под 32-е посадочное место, компания ADEMS именно сделала этот как бы опцион. Но если у вас возникнет ну, необходимость, и вы захотите это сделать, я думаю, что это все решаемо. Но опять же, смотрите, мы говорим о том, что данный круг мы закупаем напрямую в Германии, он имеет сразу изначально посадочный на 32. То есть нам не нужно будет никаких дополнительных операций делать, росточек и все остальное. Да. Данный круг доступен, идет под заказ, либо ну, больших запасов каких-то этих кругов мы в наличии не держим. Но, тем не менее, это доступно к заказу, можно подождать несколько недель, дней и, соответственно, получить данный круг. Когда, конечно, закончатся все эти перипетии, откроются все границы, и все будет хорошо. Вот, немножко, вернее, есть вопрос касательно станка ADEMS Pro 2 и GMT. У нас сегодня, на сегодняшний день существует два решения компании ADEMS по заточке маникюрного инструмента. Станок GMT2 и станок ADEMS Pro 2. С точки зрения, Владимир сейчас объяснит с точки зрения технической, с точки зрения именно заточки, но вот с точки зрения позиционирования этих станков я вам могу сказать следующее. Опять же, возвращаясь к теме нашего вебинара, это универсальность данного станка. С помощью него мы можем установить разные опционы, в том числе заточки маникюрного инструмента, в том числе. Также немаловажно, что вы, как опытный мастер, заточник, при заточки передней поверхности маникюрных кусачек имеете возможность самостоятельно определять угол, не угол, а подвод от носика к пятке. Таким образом, вы определяете, как у вас сходится, расходится режущий
кромки, таким образом, вот этот вот ваш уникальный, так скажем, частичка мастера, которая оставляет след в этих инструментах. И он рассчитан все-таки на уже немножко людей, понимающих заточки маникюрного инструмента. Не обязательно, то есть можно с нуля прям научить. Но насколько освоение касательно GMT2 легче на Pro 2? Ну, понятно, что GMT2 это, наверное, 60%. То есть если мы говорим о узкой специализации, то есть, вот, допустим, будущий мастер-заточник выбирает направление маникюрного, да, маникюрку. Он приходит, там, ставит дома на балконе у жены там, в салоне красоты, и он говорит, я буду заниматься только маникюрным инструментом. То есть, пожалуйста, GMT2 вам, как говорится, в помощь. На нем можно выполнять все те же операции, которые я сегодня перечислил, и там идет именно подвод к кругу, к абразиву очень четкий. То есть вы зажимаете, то есть регулируете зажим таким образом, что вы настраиваете и подвод передней поверхности, и подвод вершины режущей кромки и пятки. Соответственно, вы четко настроили, и дальше вы сидите, как говорится, курите бамбук, только толкаете сам держатель уже непосредственно по отношению к абразиву. Здесь, конечно, да, здесь мы переднюю поверхность подвод делаем, но здесь у нас плавает вершина и пятка. Значит, здесь необходимо, ну, то есть это просто уже уверенность самого человека по отношению к этому станку. Кто-то приходит и говорит, да, я смогу, и я хочу именно универсальное решение, потому что я завтра открою помещение со свободным доступом, да, и буду работать с 10 вечера и до пенсии, вот, и, соответственно, с 10 вечера, с 10 утра и до пенсии, и, соответственно, ко мне пойдут и с бытовыми ножницами, и с маникюрным инструментом, и в том числе с ледобурами и со всем остальным. Мне нужен именно этот станок. Пожалуйста, вот он. Если человек очкует, он говорит, блин, вот я что-то как-то сомневаюсь, что-то у меня, возможно, не пойдет, или там, ну, конечно, ребята, извините, как бы это ни в коем случае не оскорбление. То есть ученики, которые у нас приезжают, и им уже, ребята, еще раз, это не оскорбление, за 50, и у человека уже проблемы со зрением. То есть есть вероятность, что вот этот станок, он не сможет как бы с такой легкостью его обуздать. Соответственно, мы стараемся все-таки сразу уже предложить DEMS GMT2. То есть он более точный, он четкий с подводом, и человек будет уверен, что каждую операцию он сделает на нем. То есть у нас вот, ну, как бы по статистике в нашей мастерской присутствовал ученик, ну, я обучал 74 года. То есть человек прошел войну, Великую Отечественную, человек вырастил большую, красивую, я имею в виду по количеству, семью, и вот ему взбрело в голову, он приехал к нам, и вот приехал и обучился. Ну, конечно, это GMT2. Конечно, это GMT2, потому что по-другому никак. Я не дам ему ADEMS Pro 2, потому что у него, ну, ребята, извините, в амбурсе в 74 выглядит так, как этот мужчина. Вот, это, опять же, не оскорбление, то есть я просто констатирую факт. То есть вот таким образом мы позиционируем станки, то есть наши менеджеры, я в том числе, там, если это к Эдуарду обращение идет, то есть мы уже объясняем, мы задаем наводящие вопросы, соответственно, человек нам отвечает, и мы ему стараемся все-таки подобрать решение, чтобы потом не было возражений, либо возврата станков, что типа, вот я купил, забирай, я не могу. Получается. Да, ну, конечно. Мы же тоже это учитываем. Задача именно подобрать то решение, которым человек останется доволен на многие месяцы, года и будет, так сказать, предан и лоялен нашей компании. Вот, мы плавно подошли к последнему разделу нашего вебинара. Здесь должна быть барабанная дробь. Да, мы очень волнуемся, потому что, ну, для нас это важно, чтобы этот продукт вам подошел и решил действительно ваши веяния и чаяния. Я сейчас возьму в руки парикмахерские ножницы, и Владимир покажет, зачем. Вы мне дали в руки эти парикмахерские ножницы? Нет, я задам вопрос. Просто вопрос будет такой. Как часто вы, сейчас барабанная дробь, или вам необходимо делать вышлифовку, а именно хонингование ножниц, полотна ножниц?
Да, то есть я, может быть, скажу масло масляное, ханингование задней поверхности парикмахерских ножниц. Я хотел это сказать сегодня, потому что, возможно, кого-то это раздражает, да, что типа вот ты там не знаешь как бы аббревиатуры и все остальное. Но я именно специально сказал масло масляное, чтобы вы понимали революционное решение нашей приспособы. Да? Да. Скажите, зачем делать ханингование? Представим ситуацию. К нам приходит клиент, обращается, то есть ножницы после падения. Соответственно, когда мы делаем разборку ножниц, проверяем зазор на лекальной линейке, мы видим, что вершина полотна от лекальной линейки поднимается вверх. Мы понимаем, для того, чтобы сформировать поверхность поддержки на водном камне, как вы думаете, что необходимо сделать? 3 секунды подожду. Правильно. Необходимо сделать поверхность поддержки, сформировать на водном камне. Но мы понимаем, что если мы пойдем формировать поверхность поддержки на водном камне, то она продлится ровно до того участка, где образовался перехват, и полотно ушло вверх от лекальной линейки. То есть нам необходимо сделать рихтовку. Окей, мы пошли там на какие-то наши приспособления, которыми вы владеете, да, и вы сделали рихтовку. То есть вы, опять же, просматриваете зазор на лекальной линейке, он некорректный, но, по крайней мере, вы вернули в исходное положение, то есть вы вернули вершину полотна на место. Вот. И так или иначе зазор, естественно, образовался. Но когда мы начинаем формировать поверхность поддержки, что с ней происходит? По высоте она видоизменяется. То есть в начале режущей кромки, то есть в начале полотна она невысокая, к середине она может увеличиваться. Может быть, продемонстрировать? Да, я могу просто сейчас, опять же, я буду рисовать с левой руки, поэтому не ржите. Вот, но я думаю, что у меня это получится. То есть вот, к примеру, мы все привыкли, вот такой вот рисунок, да, есть у нас отверстие под винт, и, допустим, у нас пошла такая вот аккуратная, красивая была поверхность поддержки. Вот она идет. Это сейчас у меня рука дрожит, соответственно, вот. К примеру, она ровная, да, все представили. Но когда у нас, допустим, вот в этой части перехват, то есть мы это все положили на лекальную линейку, и, например, у нас, соответственно, то есть лекальная линейка, у нас образовался перехват, эта часть лежит, вот эта часть поднимается. То есть здесь отверстие под винтовое соединение. Вот, мы определили, где перехват, отрихтовали, все у нас вернулось, и мы кладем, и дальше у нас идет поверхность поддержки. Например, вот в этой вот части она идет на расширение, вот здесь она сужается, потому что здесь перехват, он может здесь не дотрагиваться или дотрагиваться потом до водного камня. И дальше мы это все уже как бы отлавливали, да, то, что поверхность поддержки расширяется аж от режущей кромки до ребра обушка по задней поверхности. Вот такой мы получили поверхность поддержки. То есть что с ней делать? Конечно же, можно ее оставить и сказать, мне не на чем делать ханингование, я не умею, я не хочу, я не буду. То есть мы зазор получили корректный, заточку по передней поверхности сделали и отдали клиенту и забрали за это свои 300 рублей. Но мы все-таки совместно с компанией ADEMS, и я в том числе, мы за то, чтобы именно вознести в ваши мастерские, увеличить ваш профессионализм. Для этого мы представляем, устройство, приспособление, манипулятор для держатель ножниц для ханингования. Выглядит он так. Аккуратнее, очень острый. Мы долго и упорно его создавали. Потратили на это около 1,5 лет. Последние полгода проходили практические испытания данного приспособления. Что-то менялось, что добавлялось, что добавлялось. Но на сегодняшний день мы можем с уверенностью сказать, что это действительно простое, удобное решение для ханингования задней поверхности парикмахерских ножниц. И опять же таки, это устройство устанавливается на станок ADEMS Pro 2 и с помощью... только на него. И только на него, да. Опять же таки, говоря о универсальности данного оборудования. Владимир,
что нам нужно для того, чтобы сделать хенингование? Для того, чтобы сделать хенингование, первое, нам необходимо, ну, как ни странно, это устройство. Действительно странно. Да, очень странно. Понятно, что в свое время я всячески пытался, возможно, либо его как бы заменить, либо все-таки вообще в принципе понять, как формировать само хенингование, то есть его делать. И для того, чтобы потом наши ученики, будущие, которые к нам будут обращаться и именно приезжать для того, чтобы обучаться, или, может быть, кто-то захочет пройти повышение квалификации, либо просто приехать к нам на обучение, ну, либо приобрести, да, данные приспособления и обучиться, то есть самообучиться, но я имею в виду, что сначала я потратил время для того, чтобы понять вообще, как это делается. Второй момент. То есть мы не стали долго откладывать это в ящик. В плане того, что мы могли бы там сидеть и тестировать, какой высоты круги нам использовать, каких диаметров круги нам использовать. Да? Но наша первоочередная задача была сделать такое приспособление, которое позволяло нам регулировать подъем, ну, наклон вершины носика, которое нам позволяло максимально жестко установить полотно. В центральное отверстие, то есть под винтовое соединение заходит, допустим, пин, который нам позволяет, сняв полотно, доработав на водном камне, вернуть в то же пятно контакта. Это тоже очень важный момент. И третье, то, что мы именно выбрали за основу станок ADEMS Pro 2. То есть кто-то скажет: ага, ребята, но здесь же вот такие вот колебалки, вот такие люфты, я боюсь, я не смогу, у меня не получится. Господа, поверьте мне, если вы в этой индустрии уже работаете не первый год, у вас есть опыт работы хоть какой-то маломальский именно с ручной подачей инструмента к абразиву, да, там, к вулканиту, либо к какому-либо другому, поверьте мне, через энное количество времени, я не знаю, через неделю, через 2 или через месяц, вы обретете уверенность в своих руках и научитесь это делать. То есть наше приспособление, я забегаю вперед, барабанная дробь, оно будет продаваться с видеоуроком. То есть в цену данного приспособления включен видеоурок. Совершенно верно, да. Данное именно приспособление будет поставляться с видеоуроком, где вы без труда, ну, скажем, с определенным все-таки усилием. Но мы вам предлагаем революцию. Но революция такая. Мы не претендуем, что не существует другого способа делать вышлифовку. Да. Кто-то делает это без приспособлений, кто-то делает это на руках, кто-то делает с помощью своих приспособлений. Мы говорим о том, что наша компания с сегодняшнего дня запускает, так скажем, запускает продажи, прием заказов на данное устройство для того, чтобы вы, как Владимир сказал, повысили мастерство, повысили клиентуру, количество людей, обращающихся в вашу заточную мастерскую. Можно делать данную вышлифовку по различным технологиям. Мы не претендуем и не говорим, что нет других технологий, они есть, они известны и будут появляться новые. Мы говорим о том, что это предложение и решение от нашей компании, которое мы создавали около 1,5 лет. И оно на сегодняшний день работает. Более подробно в ближайшее время выйдет ролик, более подробно рассказывающий об этом устройстве. Буквально на днях вы все посмотрите, увидите, что это такое. Далее доступно у нас приобретение вместе с видео данное устройство. Также доступно очное обучение у нас. Вы можете к нам приехать и в составе полного курса, либо для новичков, либо кто уже обладает навыками заточки, может приехать на повышение квалификации именно на данную операцию. Кому это востребовано, в каких регионах, в каких областях это нужно. Поэтому записывайтесь через отдел продаж, через сайт adems.ru и оставляйте заявки. Тех, кого это заинтересовало, мы будем с вами связываться, то есть пишите в чат. На сегодняшний день в связи с известными событиями в стране, карантинами, отсутствием рабочих на своих местах,
Поставка к сегодняшнему дню данных приспособлений немножко задержалась, но мы принимаем заказы к приобретению, к продаже данного устройства. И буквально надеемся, что через 2 недели, максимум через месяц, мы всех желающих осчастливим данным устройством. На сегодняшний день мы как бы среди своих клиентов уже извещали об этом устройстве. На сегодняшний день определенное количество уже заказов принято, и будущая партия на какой-то процент, не буду говорить сколько, я сейчас не помню, уже распродана. Поэтому торопитесь, количество в следующей партии пока ограничено. В чем данное устройство, Владимир, по вашей точке зрения, так как вы непосредственно принимали участие в разработке, в чем именно главная соль, главная новинка, главное новшество, которое позволяет именно делать то, для чего оно разрабатывалось? Первое. Вы можете быть неограничены в подборе абразива. Да? То есть если кто-то привык к алмазам, вы можете установить алмаз. Но опять же мы говорим в рамках станка DEMS Pro 2. Кто, допустим, пытался это делать так же, как вот и я, на абразивных кругах типа электрокорунт, именно 25А. Вот, причем здесь вариации зерен вы также можете себе выбирать, начиная там с 46-го F и заканчивая там 180-м, да, то есть, допустим, как бы уже финишным. Также вы можете выбирать высоту. Также электрокорунды можно, там, начиная с десятки и заканчивая 40-м там, или хоть 60-м. Но это как бы один из элементов универсальности этого станка. Это первое. Второе, то есть данное приспособление. То есть мы шли именно инновационным изменением самого вот этого манипулятора, и послужило то, что у нас в будущем появится вот это приспособление. Мы изменили манипулятор, то есть убрали втулки проставочные, поставили игольчатые подшипники. То есть чтобы по максимуму убрать люфты. Понятно, что они здесь остались. Понятно, что когда мы сюда устанавливаем, многие скажут, что вот оно сейчас будет ходить туда-сюда, и однородного пятна контакта не будет. Ребят, будет, поверьте мне, и мы сделали, опять же, все это из дюраль-алюминия для того, чтобы облегчить конструкцию, то есть чтобы она, располагаясь на манипуляторе, ни в коем случае ее не продавливала. Но в том же самом как бы случае и оно имеет определенный вес, то есть когда оно находится в руке, то есть, по крайней мере, оно не болтается в воздухе, мы его чувствуем при прижиме. Второй момент, когда вы, точнее, можете назвать, то есть, опять же, понятно, что возражения будут, мы не столько, сколько к ним готовы, но мы все-таки предлагаем простое решение, что здесь есть рычаг, который позволяет, опять же, вот 360, не 360, в данном случае 180, да, мы можем вращать само полотно относительно круга, да, то есть, значит, мы можем именно вот эту вот траекторию подвода к кругу регулировать, вот в горизонте я имею в виду. Далее мы можем именно подводить и опускать, то есть, да, легко, как бы, то есть мы хотим задрать, пожалуйста, хотим опустить, пожалуйста. Вот. И второй момент, то есть само полотно крепится в 3 точках. Раз ручка, 2 центр и 3 вершины. Вот. То есть и вам нужно всего лишь использовать максимум, при настройке подвода к кругу всего 2 опциона. То есть первый, это мы его, скажем так, исключаем после того, как мы в принципе зажали полотно, установили его. И второй момент, мы дальше уже только регулируем вверх-вниз и именно по окружности как бы мы его вращаем. Все, это очень просто. Дальше, когда мы все-таки уже говорим о том, что зачем нам нужно именно вышлифовка, зачем нам нужно, кому-то нравится слово хенингование, оно нам необходимо, еще раз повторюсь, для того, чтобы уменьшить высоту поверхности поддержки. Именно для этого это приспособление и существует. То есть, чтобы мы могли уменьшить высоту поверхности поддержки, сформировать ее на водном камне, получить ее в допусках, которые рекомендуют от 0,35 до 0,6 мм,
Вот. Хотя даже иногда человеку за счастье и 1 миллиметр сделать поверхности поддержки, потому что мы понимаем, чем больше будет дуга, чем больше будет зазор полотен, тем вероятность, что режущие кромки встретятся друг с другом и не затронут по факту всю ширину, высоту поверхности поддержки, она за счет этого увеличивается. Но, тем не менее, мы знаем, что скольжение режущих кромок будет очень плавным, очень качественным. Рез, именно нагрузка будет ложиться. Мы можем сказать, что после всех операций, которые выполняются при заточке парикмахерских ножниц, в том числе и хорингования, мы приближаемся примерно где-то на процентов 80-90, я не знаю, насколько, к заводским параметрам геометрии ножниц, к восстановлению, реставрации ножниц. Конечно, конечно. Мы нисколько даже приближаемся, сколько мы можем посредством этой операции изменить геометрически, вообще, я имею в виду, изменить саму заточку, да, то есть изменить саму заточку парикмахерских ножниц и сделать из них даже лучше, потому что есть такое мнение клиентов, когда, опять же, мы много видим Инстаграма, да, то есть мы выкладываем отзывы, которые идут в нашу сторону, то есть со стороны мастеров, которым мы затачиваем ножницы, и они говорят: ребята, мои ножницы стали работать лучше, чем когда я их купил. Вы понимаете, вот это вот лучше, чем когда я их купила, это значит, говорит о том, что мы, значит, по факту обошли заводскую заточку, да, то есть заводскую технологию изготовления данных ножниц. Но, опять же, Эдуард, мы должны брать во внимание, что по технологии изготовления ножниц завод-производитель сначала делает полотно, потом он наносит хорингование, да, то есть он делает вышлифовку по задней поверхности. Потом он делает наличник, формирует, то есть спуск по наличнику на угол, потом идет угол заострения, конвекс, или же это классика. Только потом делается рихтовка, то есть получается зазор. И только потом, уже в конце, в самом конце, идет проверка, то есть насколько качественно ножницы заточены и насколько вообще это все сделано заводом-производителем. Так вот, ребята, к нам ножницы попадают уже готовые. И, соответственно, мы не можем их на магнит прилепить к плоскости, потому что нам мешает уже убранный металл со стороны наличника. То есть у нас будет пятно соприкосновения только на магните вместе шарнира. И, соответственно, как бы вы ни хотели, у нас ножницы обязаны будут висеть вот в таком подвешенном состоянии. Понятно, что кому-то, я говорю еще раз, будет опаска, что типа вот оно здесь болтыхается, ничего страшного, вы его все взяли, просто аккуратно по параллели относительно круга ведете. Съем металла идет достаточно мягкий, опять же, если мы используем, например, те же самые электрокорунды, да, то есть это оксид алюминия на керамической связке, то есть он снимает достаточно хорошо, качественно и без прижогов, он практически не перегревает. Но здесь понятно, что тактильные ощущения, они должны присутствовать. Но имеется в виду, Эдуард, вот так вот я раскрыто отвечаю на ваш вопрос, что мы можем сделать даже лучше. Хорошо, тогда вопрос на засыпку вам. Хорошо. Надеюсь, вы достойно выйдете из этого вопроса. Скажите, пожалуйста, а можно ли установить данное приспособление на станок ADEMS Pro? Да. И можно ли использовать данное приспособление на станке ADEMS Pro? Да. Единственное, что владельцы, которые имеют станок ADEMS Pro, купив данное приспособление и затачивая на этом станке, получат тот же результат, что и на станке ADEMS Pro 2. Да. Но, единственное но, ребята, это опять же не с подвохом, вы должны понимать, что если я в своем арсенале располагаю данным кругом, то я могу использовать несколько высот, 16-ю, 13-ю, 20-ю и последующие, 40-е, 60-е. И в единицу времени, то есть достаточно быстро могу менять эти абразивы. То вам, к сожалению, придется довольствоваться только одним. Но вы можете, допустим, исходя из наших рекомендаций, то есть вот в данном случае это, кому привычнее ширина, кому правильнее высота данного круга, это 16 мм. То есть если вы его возьмете, в данном случае круг 150,
Можно взять 175 из расчета того, что мы будем его обрабатывать с помощью хелпера, и диаметр круга со временем будет просто уменьшаться. То есть, соответственно, стартовый диаметр здесь 150, после 2-3 правок, ну, если нам надо убирать засал, это будет уже 146 там, или 147 миллиметров, понимаете, да? То есть, как бы диаметр будет с каждым разом падать. А частота вращения двигателя? Частота вращения значение. двигателя... Здесь 3000 оборотов постоянно, здесь регулируемая. Для хенингования. Это будет уже дело привычки. Если вы работали и работаете по сей день без частотного преобразователя, и ваши тактильные ощущения по отношению к прижиму к кругу вы контролируете, то тогда у вас не составит никакого труда. Понятно, что я не исключаю возможности, что попервой вы можете прижечь, допустим, полотно, перегреть его, да, вам придется это остужать. Я говорю, да. Да, отлично, хорошо. Частотный преобразователь, насколько он облегчит хенингование или же... Понятен вопрос, отвечаю. То есть, когда мы только приступаем, да, то есть идет, ну, будем говорить, черновая обработка, например, ну, к примеру, опять же, да, мы можем там взять какой-нибудь грубой зернистости круг, там, например, тот же электрокорунт, мы можем включить, ну, допустим, частоту оборотов там 2300-2400. Далее, когда вы уже приблизитесь к финишному, да, то есть чем удобен этот манипулятор, тем то, что вы его, установив в держатель, вы его опять же легко сняли, посмотрели, или же вы его просто выкатили от круга, посмотрели и понимаете, что да, вот вы уже, например, сделали по всей длине поверхность поддержки высотой 0,5 мм, но хотите лучше 0,3, а может быть кто-то 0,2. Вот. Здесь вы уменьшаете частоту вращения, и уже с уменьшенным подводом, я имею в виду прижимом, то есть вы как бы уже вот тактильно как бы ощущая подвод к кругу, вы делаете вот эту тонкую вышлифовку, да, то есть уже тонкая как бы грань здесь идет. И здесь вы можете опять же не обязательно использовать разных зернистостей круги, вы можете выбрать что-то среднее. Ну, например, пока наша рекомендация, у нас сейчас мы будем предлагать в продажу зерно F120, вот, но возможно, что со временем у нас появится F90, то есть как бы его, к сожалению, я перед вами честен, как бы, да, к сожалению, я его пока не тестировал, но я понимаю, что при высоте полотна, при общей высоте полотна, ну, будем говорить, до 12-13 миллиметров, то есть это достаточно такая усредненная высота полотна, сделать вышлифовку, сделать хенингование по задней поверхности полотна ножниц на зерне F120 при диаметре круга 150, очень можно сделать это все качественно и сделать как сразу грубый съем, так и с уменьшением частоты вращения, или без нее можно уже сделать такую легкую доводку. То есть, когда вы уже понимаете, вот сейчас вот эта тонкая грань, я сейчас еще одну проводочку сделаю, и все, на этом финиш. Опять же, вы снимаете, посмотрели, все вас устроило, вы достали. И пошли дальше. Какие вопрос зрителей? Можно ли хенинговать не только парикмахерские ножницы? Да, вы можете хенинговать не только парикмахерские ножницы, вы также можете делать хенингование у бытового инструмента, начиная от хирургических, я тоже это делал, делая это у портновских или портняжных, кому как нравится, да, слово. То есть, но здесь единственный момент, иногда ножницы невозможно разобрать. Вопрос, что с ними делать? Ответ, вы просто поддерживаете, ну, как бы оно идет, ну, как бы устанавливается, вот, вы это все дело поддерживаете и как бы делаете вышлифовку. Но, конечно, желательно все-таки, если вы приняли решение и вам необходимо сделать правильное хенингование, то все-таки либо винтовую, либо заклепку нужно удалить, потому что здесь есть пин, который заходит в отверстие, винтовое, да, и, соответственно, здесь, если мы этого не сделаем, не разберем их, то, к сожалению, этого будет невозможно. Либо, вопреки этому, все-таки
зажать только за одну ручку, пускай этот пин там упрется как бы в этот винт, ничего страшного, то есть как бы жесткости прижима за ручку полотна будет достаточно для того, чтобы удерживать, и оно не колебалось вот таким образом. То есть на портновских ножницах недавно я делал такую вышлифовку. Причем обратите внимание, что если здесь мы делаем по всей, ну, образно, то есть я как бы утрирую, но имеется в виду по большей части задней поверхности ханингования, то у портняжных ножниц я сделал от середины до режущей кромки. То есть я понимал, что мне нужно убрать ржавчину, мне нужно убрать глубокие раковины, которые она образовала, мне нужно убрать очень большую выработку, которая сформировалась при пользовании данных ножниц. И, соответственно, от середины полотна я поднялся к режущей кромке. Собственно, на этом, даже не разбирая полотен ножниц, я достиг результата. Ножницы стали резать идеально. Ну, по крайней мере, они стали выполнять те задачи, которые перед ними ставит клиент, который к нам обратился. Вопрос, сколько я за это взял денег, это уже второй момент. То есть если вы это делаете в качестве, ну, скажем так, понятийности, вы для себя набиваете руку, я взял за это 500 рублей. То есть не за заточку я взял, а именно за сам процесс ханингования. То есть человек мне это старые ножницы с зелеными ручками, еще подноски отдал, и говорит, конечно, этих ножниц больше нигде я не смогу купить. Ну, понятно, что можно полазить там по рынкам, по развалам каким-то, по, как это называется, блошиные рынки, да, вот. То есть их можно там найти, но тем не менее человек не хочет им взять, он хочет вот этот раритет восстановить, он к нам обратился, мы это сделали. Да, это вопрос был от Джулиана, спасибо ему за вопрос. Касательно, вот вы затронули цену. Вы затронули, и как раз у нас вопрос есть от Игоря Прокопенко. Затронули цену, затронули вопрос цены, да, то есть, естественно, мы говорим, что если идет полная реставрация ножниц с восстановлением геометрии завода, с опцией ханингования, возможно, и синей микронасечки, а все это, как вы все видите, цены, все это стоит определенных денег, и это нужно окупать. Как вы боретесь, не боретесь, а как вы отрабатываете возражения, это мы это так назовем, с точки зрения продаж своих услуги, клиентов, мастеров, которые говорят, и которые вы говорите, что это дороже стоит, правильно, операция? Конечно. И готовы ли парикмахеры за это платить? Ну, давайте смотрите, как бы разбирать по цене. Когда к вам приходит клиент, да, давайте проведем такой момент возражения. Когда к вам приходит клиент, вы смотрите на эти ножницы, насупив там, да, на эти надбровные дуги и говорите, это будет стоить 1500 рублей. Он вам задает вопрос, какого художника потеряла Россия? Почему так? Вы говорите, потому что они испорчены. Он и в принципе понимал, что они испорчены, да, но почему цена 1500 рублей? Здесь наша как бы мастерская, мы предлагаем следующим образом. То есть я предлагаю человеку на выбор. То есть восстановить ножницы. Именно восстановление это и подразумевает процесс заточки и ханингования. И я объясняю цену. То есть цена заточки 500 рублей. Ну, к примеру, если мы берем классический угол заострения, формируем, да, цена ханингования 500 рублей. И, например, восстановление микронасечки на вершинах зубьев у филировочных ножниц еще 300 рублей. Итого 1300 рублей. Вот когда от вас клиент слышит разбивку по опциону, который вы делаете, который вы ему предлагаете, он вам говорит, окей, микронасечку я понимаю, для чего она необходима, это чтобы удерживать волос на вершине зуба, и сам срез происходил качественнее, чем он был до этого. Например, ханингование я не понимаю. На этот момент вы можете запастись, ну, скажем так, среднестатистическими ножницами, допустим, там фирма Jaguar, либо фирма Кидаки, либо фирмы там Мидзуки, да, то есть много всяких разных фирм, например, в диапазоне 5000 рублей. И сказать, вот смотрите, эти ножницы куплены специально для того, чтобы мы сделали все, допустим, работы, произвели, и вам предложили попробовать, как они работают. И когда человек берет тактильно в руку эти ножницы, он говорит, да, это на самом деле круто, я хочу то же самое.
Если вы человеку в глухую просто в лоб предлагаете это, конечно, он вправе отказаться либо согласиться. Но мы все равно всегда оставляем за собой право, что мы это предлагаем. И если человек не хочет никакой хонингования, никакой вышлифовки, он вам не готов заплатить, здесь у вас два пути. Либо вы берете в качестве того, чтобы набить руку, на того, чтобы сделать лучше, а вы сделаете реально лучше, потому что человек уже от вас 100% никуда не уйдет. Если он и так ваш, то он еще и порекомендует, он приведет 5-10 еще парикмахеров, потому что он будет говорить: вот ребята в той мастерской, они знают, что делать с ножницами. Или выкладывая в Инстаграме там свой пост, вы говорите: в нашем случае появилась вот такая вот дополнительная услуга. А в нашем регионе, в городе Самара, я беру за это 1000 рублей. Но все равно ты пойдешь от простого к сложному. То есть ты сначала предложишь за меньшие деньги. Понятно, что эта приспособа не стоит 1000 рублей, что даже если ты будешь брать 200 рублей, да, я почему на «ты», потому что я тебя лично знаю, то есть понятно, что я как бы ко всем с уважением, но ты понимаешь, что если ты даже возьмешь за это 200 рублей, в копилку твоей кассы упадет уже не 450 или 500 рублей, а 700. А если ты предложишь микронасечку еще за 200 рублей, уже 900. Как говорил мой товарищ, распиши 1 миллион на мелкие части, разбей. И человек воспримет эту сумму гораздо менее болезненно, нежели чем если ты ему сразу скажешь 1 миллион. Или ты ему скажешь сразу 1000 рублей. То есть тогда, когда ты это все разбиваешь, тогда все возражения у клиента снимаются. Не хотят, пускай не делают. Хотят, пускай делают, платят деньги, либо ты будешь брать поначалу 150 рублей, понимать, насколько тебе это помогает, насколько ты увеличиваешь лояльность по отношению к своим клиентам, и, естественно, твой профессионализм, он с каждым днем, именно с каждым днем он будет расти. Как? Прекрасный ответ. Федор Анатольевич задает вопрос. Как он всю площадь полотна проточит? Мы говорим сейчас про хонингование задней поверхности. Как мы можем ответить на этот вопрос? Очень хороший, без уточнений вопрос. Мы постараемся на него ответить. То есть в любом случае мы начинаем не с самого центра полотна. То есть мы выбираем место касания чуть ниже, назовем ее ватерлинией. Ну, я просто по-русски для себя, да, скажу. Вот. И, соответственно, мы поднимаемся снизу вверх. Вот. Есть определенная траектория, по которой должно располагаться полотно по отношению к кругу. Поэтому в том месте, где у нас идет шарнир, да, в том месте, где у нас идет нижняя часть поверхности поддержки, она останется, ну, назовем ее опять же в виде подковы, в виде вот этой загнутой траектории ее формирования, а вдоль ребра обушка по задней поверхности мы по факту его завышаем, именно завышаем, то есть услышите, да, вот этот момент, мы, ну, по отношению, когда мы кладем на плоскость по отношению к водному камню, то есть у нас идет касание вот этой поверхности поддержки вдоль режущей кромки, то есть у нас ребро обушка, оно завышается. Значит, получается, что при правильном подводе, при правильной траектории мы, ну, будем это все равно говорить, поднимаемся как бы снизу вверх. И мы поднимаемся к поверхности поддержки, и в момент именно просматривания, да, то есть каждый раз контролируя, на какой стадии мы находимся, то есть можете снимать, еще раз повторюсь, можете просто вывернуть его. Вы видите, насколько поверхность поддержки стала узкой, ну или там меньшей по высоте. Поэтому мы все равно как бы используем, во-первых, окружность, да, то есть вот она окружность, и мы все равно заглубляемся туда. Опять же, вы можете, я же не говорю вам, что это панацея, что нужно привязаться именно там к одному кругу. То есть, может быть, это будет 3 круга в вашем арсенале, 4 круга, а может быть и 8 кругов. Приобретя это приспособление, да, какими кругами вы будете пользоваться. Если вы возьмете 175, значит, мы будем говорить о том, что поверхность будет вышлифовываться гораздо быстрее. Если вы возьмете диаметр 200, вы вообще можете там за 2-3 проводки уже сформировать ну, хонингование. Потому что для тех же самых, да, вот,
ну, как бы разница 200-го круга, да, и там, ну, разница 125-го круга. Конечно же, 125-й будет заглубляться в само полотно больше, да, то есть выгребать оттуда металла. Но где-то полотна бывают очень узенькими, да, то есть они не могут быть такими высокими. И, может быть, действительно 125 будет гораздо в этом случае приоритетнее. Либо, если мы возьмем те же самые, что взять, ну, к примеру, да, мы возьмем этот нож, представим, что это ножницы, да, портняжный, и мы возьмем 200-й круг, конечно же, нам предпочтительно для портняжных ножниц будет использовать 200-й круг. Другой вопрос, каким образом вы его сюда установите? Ответ простой: снимайте кожух, ставьте, то есть делайте небольшие обороты. Понятно, что частично техника безопасности будет нарушена, но мы не можем вам, ну, скажем так, предложить установку сюда движка с 200-ми кругами. Вы можете это сделать сами. То есть, приобретя это приспособление, взяв там плиту или тот же манипулятор, вы же можете делать вариации подбора комплектации для себя. То есть, соответственно, у вас есть движок с 200-м, есть движок со 150-м, там есть движок со 125-м. То есть у вас все стоит на плитах, у вас есть один манипулятор, у вас есть один держатель. Пожалуйста, перепрыгивайте. Ну, если мы идем по такому пути, вы как бы хотите сэкономить. Либо вы это ставите сюда. Этот движок с 350 ваттами, он реально его потянет. На 1500, поверьте мне, он его потянет. Вот. Поэтому здесь уже, правильно я говорю? Да, 350 ватт. То есть он его потянет. То есть если мы говорим про этот станок в опционе, который у вас, допустим, уже куплен, приобретен такой станок, и у вас под 125 круги, и здесь 240 или 200 ватт, ну, ребята, только 150 он потянет. То есть ни о каком 200-м мы даже и речи не идет. Поэтому, как бы... Все-таки больше мы рекомендуем станок ADEMS Pro 2 для данных операций по разным причинам. Ну, вариации кругов, которые Владимир озвучил. Данное приспособление будет продаваться, еще раз напомню, я скажу каждому, данное будет приспособление продаваться с обучающим видео. Состав набора к данному изделию будет видео обучающее, на которое преподаватель Международной академии заточки ADEMS Владимир Сидоренко подробно расскажет, как это делается пошагово на станке ADEMS Pro 2. Также к заказу доступна опция, когда у вас идет держатель для хенингования, манипулятор трехколенный и плита. На все это вы можете установить свой электродвигатель, какой вы считаете нужным, таким образом решать те вопросы, которые именно в вашем краю, в вашей области, они более, так скажем, востребованы. Игорь у нас задает повторный вопрос, мы постараемся на него ответить. Он хочет услышать экономическое обоснование цены зажима для маникюрных кусачек и 10 000 рублей и приспособления для хенингования 25 000 рублей. Вопрос цены, он всегда очень интересен, и один из самых главных вопросов при продаже мы, конечно, сталкиваемся с вопросом определения, формирования цены. Конечно, вопрос очень объемный. Я соглашусь с вами, Игорь, о том, что цена, она для каждого из нас имеет значение, для каждого. Вместе с тем, каждое изделие, которое производится в нашей компании, оно производится в условиях массового производства. Оно производится с нашими сотрудниками, которые не один месяц работают над этим. Конечно же, я не скрываю, как совладелец компании ADEMS, я не скрываю, что мы, конечно, извлекаем прибыль, экономическую прибыль из данных всех устройств. Но не только в деньгах дело. Дело же еще и заключается в том, что мы даем рынку решение, которое действительно работает. Решение, которое вы можете применить в своей мастерской. И таким образом мы думаем за вас, как это сделать. Мы думаем за вас, не только я один, не только какой-то Кулибин, не только кто-то левша, правша, кто-то мастеровой. В этот процесс вовлечено очень много людей. В чем ценность? Опыт кусок человека. железки или все-таки применимо ее возможности на ней работать? Я думаю, что ценность твоего, вот, допустим, приезда к нам
в Самару для того, чтобы ты обучился, именно ты заплатил за наш опыт. Но имеется в виду, что вот это вот приспособление мы передали тебе, конкретно и другим мастерам, мы передали наш полученный опыт, нашу возможность для того, чтобы ее серийно подготовить, не на уровне коленки и продажи в одном или в двух, или там, в 5 экземплярах, а именно серийно. Вот. Серийное производство, совершенно добавлю, серийное производство подразумевает под собой также технологическую подготовку и оснастку станков. Это тоже инвестиции, которые мы вкладываем и просчитываем. Одно дело заплатить дяде Васе токарю один раз и заплатить ему в жидкой валюте, либо в твердой валюте, в бумажной валюте, и он сделает вам одну приспособу. Наша задача дать каждому желающему, который хочет расти над собой как профессионал, дать то решение, с которым он, безусловно, справится, и действительно мы никого не обманываем, говорим о том, что да, это решение, оно работает. С определенными оговорками, с определенными какими-то моментами, но оно работает. И совершенствование этого приспособления и других каких-то элементов, вот, например, эволюция станка DEMS Pro на Pro 2, это тоже опыт Владимира, опыт наших конструкторов, опыт наших технологов. Все это вложено от каждого сотрудника компании DEMS вложено в эти изделия, которые фанатеют от этой работы, которые хотят, чтобы действительно в России было чем гордиться. В России было что-то, что мы можем поставлять на экспорт. Все наши станки имеют сертификацию Российского экспортного центра. Каждое изделие проходит сертификацию, каждое изделие проходит тщательный контроль. Таким образом, отправив это изделие в любую точку, это изделие, либо другое в любую точку страны, мы можем сказать, что мы отвечаем за это качество, отвечаем за этот бренд и говорим, что вне зависимости, сколько мы их привезем и кому их поставим, они будут одного качества, и это обязательно решение будет работать. Игорь, я надеюсь, мы ответили на ваш вопрос. Еще дополнение? И, конечно же, гарантия того, что если вас вдруг что-то не устроит, или вы какие-то найдете изъяны в данном приспособлении, или вам что-то не понравится, мы всегда готовы выслушать вас. Но поймите, ребята, именно ребята, мастера, будущие или уже те, которые работают, мы не стали откладывать это в долгий ящик. Мы готовы к вашим возражениям. Мы готовы услышать то, что это дорого, и мы не хотим это покупать. Можете это, это, конечно, неправильный посыл, да, что вы можете попробовать изготовить это сами. Вот. Но, тем не менее, мы вышли на рынок. Мы компания, в которую можно обратиться и получить решение по вопросу заточки парикмахерских ножниц. На сегодняшний день всегда у меня был единственный вопрос. Так как я работаю очень много с людьми, с клиентами, всегда был вопрос именно не какой-то однобокости обработки инструмента, а наша компания должна дать то решение, которое позволяет обработать парикмахерские ножницы со всех сторон. Парикмахерские ножницы затачивается режущая кромка, делается конвекс. Для этого предназначен станок ADEMS Full Drive. Поверхность поддержки обрабатывается на водных камнях. У нас есть в продаже водные камни, либо какие-то другие изделия. Делается микронасечка. У нас есть решение по этому вопросу. Делается хонингование задней поверхности парикмахерских ножниц. И вот это последний вопрос, который наша компания закрыла для полной реставрации парикмахерских ножниц. Восстановление, реставрация. Таким образом, вы, обратившись в одну компанию, приобретя один станок или несколько станков, на этом станке нельзя заточить, мы не рекомендуем затачивать парикмахерские ножницы с конвекционной режущей кромкой, да, с формы полотна. Это нужно делать на full drive. Это то решение, с которого надо начинать заточку ножниц, ну и дальше двигаться по всем направлениям реставрации ножниц. После передачи, я думаю, что вам будет интересно получить ножницы, такие, скажем, сложные от клиента, которые, возможно, использовал другой мастер, либо человек уронил, он может испытывать к ним какие-то, это может подарочные будут ножницы, или стоимостью ножницы, я в руках держал самые дорогие ножницы, стоимостью 300 тысяч рублей, там, 3 года назад. И это тоже сталь, это тоже изделия, которые тупятся и которые необходимо обрабатывать. А что, если он их уронил или еще что-то? И таким образом реставрация или заточка ножниц
позволяет делать все наше оборудование, не обращаясь к каким-то посторонним производителям там или еще как-то. Вот. Я смеюсь, извиняюсь, да? я пока смеюсь. У меня возник такой момент ответа еще на вопрос. То есть мы в городах, находясь там, я в городе Самара, вы из множества других городов, кто сегодня посетил это прямое включение, этот вебинар, вы там не одни. То есть вас может быть 10 человек, вас может быть 15, и я смеюсь о том, что, ну, почему мне смешно, вы можете благодаря этому приспособлению перетягивать одеяло на себя. Да, это может быть неправильно, но, господа, у нас рынок, у нас как бы рыночное отношение. Мы говорим о конкурентном преимуществе. Да, мы говорим о конкурентном преимуществе, то есть вы можете перетаскивать одеяло на себя, говоря о том, что мы делаем полную реставрацию, а вот в той мастерской этого не делают, да, и тогда уже человек как бы вроде бы ничего плохого он о тех людях сказать не может, осадочек остался, и вдруг он вам задает вопрос, а сколько это стоит, а давайте попробуем. И, соответственно, вы ему, делая это решение с помощью этого приспособления, вы, возможно, какое-то время, ну, опять же, какое-то, да, то есть другой человек, увидев это приспособление, оно в свободной продаже, купив его, да, то есть вы можете уже из 10 человек там стать один, там полгода, либо 2, и в течение года или всего времени, потому что кто-то в этом просто тупо не увидит ценности. Кто-то в этом реально не увидит ценности, мы никому ничего не навязываем, мы просто предлагаем, как мне нравится все-таки Нагиев, решить решение. То есть мы решили решение, подумали и вам предлагаем. Ваше право приобрести его или нет, ну, вот так. Владимир, я хочу вам передать благодарность от иллюстратора Валерия с города Беларусь. Это один из наших клиентов, который очень давно с нами работает. Валерий Иллюстратов, он один из немногих, который, вы назвали такую группу, да, 50+, да? Вот, он в этой категории, я вам скажу, что он давно, уже несколько лет работает с нашей компанией. И я скажу о том, что Валерий, он неплохо освоил данную профессию, но немножко его задело слова категории 50+, там, что, возможно, нужны там поддерживающие устройства для рук там, и всего остального. Конечно, я думаю, что Владимир... благодарность это косвенно? Нет, благодарность за то, что Валерий говорит о благодарности, что вы хорошо объясняете, хорошо рассказываете, вы молодец. Я говорю о том, что спасибо. Действительно, вот расшифровывая, добавляя слова Владимира, категории пожилых людей, про 74-летнего нашего ученика, который присутствовал, гораздо спокойнее и гораздо проще. Мы не знаем разное физическое состояние здоровья каждого человека. Но поверьте, даже 30-летний, 20-летний молодой человек с помощью манипулятора на первом этапе будет намного себя увереннее чувствовать. Нету понятия такого, что 70-летнему или 50-летнему нужно обязательно иметь манипулятор. Нет, он может действительно обладать мышечной памятью, твердым телом, здравым умом, острым зрением, да, и таким образом, ему, возможно, он и на руках сделает это хенингование. Конечно, да. Я пока просто не забыл то, что сейчас вот говорит Эдуард. Я извиняюсь, то, что я так его сегодня перебиваю, но просто вы понимаете, что и время у нас немного, и мысли скоротечны. Вот не заходя далеко, ну точнее не копая глубоко назад, вчера к нам обратился человек и с посылом таким, что нужна плита, манипулятор и держатель для удержания кусачек. Он нашел себе напарника, нашел себе сотрудника, это Владимир из города Воронеж, он, я надеюсь, сегодня нас смотрит. Володь, привет, я, к сожалению, ну, как бы я не видел тебя как бы воочию, вживую, да, вот, но мы с тобой общались по телефону. Так вот, Владимир к нам обратился и приобрел с таким посылом, что я не могу или даже не хочу обучать его очень долго, потому что это приспособление мне поможет его научить быстро формировать переднюю поверхность у маникюрных кусачек. Поэтому
Компания ADEMS с моей помощью и с помощью конструкторов и отдела маркетинга, и даже уборщицы бабы Клавы, да, то есть которая нам тоже помогает следить за чистотой, чтобы мы дышали и чтобы нам работалось весело. Вот. А мы всячески стараемся угодить именно вам. Вот. И для этого мы, естественно, вот это вот все как бы придумываем, мы вам предлагаем. И то есть поэтому вот этот опцион, он востребован. Да, Здесь да, мы никого мы не просто хотим обидеть, ребят. Ну, понятно, что мы все там будем, и все мы. Если мы кого-то косвенно обидели, да, мы просим извинения, да, думаю, что да, извиняемся, но это было сделано не специально. В условиях, я хотел бы уже подытожить и, так скажем, подводить итоги, подводить к концу наш вебинар. Я бы, можно еще задавать, еще, может, видимо, кратенько один-два вопроса. Телефоны наши есть, вы можете задавать нам, позвонить нам. Там у нас ссылки нет, смахивать ничего не надо, никуда переходить, там, смахивайте ссылку, ставьте нам лайки, там, нажимайте на колокольчики, ну, как бы... Один из также тезисов нашей компании, мы хотим, чтобы испытывать не только гордость за наше оборудование, мы хотим развивать рынок профессиональной заточки. Это наша цель. Это чтобы в каждом городе, в каждом доме знали и понимали культуру заточки, чтобы каждому парикмахеру не приходилось объяснять, что нужна функция хенингования поверхности задней ножницы. Чтобы в каждом городе был мастер, который с помощью нашего оборудования или другого оборудования, технологий поднимал, так скажем, престиж нашего государства, чтобы нас не воспринимали только вот какие-то придатки нефти или золота или еще что-то, что мы тоже что-то можем. Когда только мы начинали производить оборудование, один из упреков на форуме заточников был следующий, это было 10 лет назад, сказали, что вы «Жигули» не умеете производить, ну и, соответственно, куда вы лезете станки делать. Ну, конечно, с какой стороны нас это задело, потому что мы сами из Тольятти, но, тем не менее, я хочу сказать, что мне не стыдно смотреть многим количеством тысячи людей, которых я видел, общался, которые приобрели наше оборудование. Поэтому, если у вас есть какие-то возражения, вопросы по нашему оборудованию, кто-то чем-то недоволен, я готов с каждым пообщаться. Я хочу подвести итог в плане функциональности данного оборудования. Итак, давайте еще раз быстренько пробежимся, что может данный станок. Станок ADEMS Pro 2 – это продолжение, логичное продолжение станка ADEMS Pro 2. Они очень схожи, но Pro 2 более функциональны. Что похоже? Внешне они похожи, конструкция похожа. Значит, назначение данного станка – заточка ножниц, не парикмахерских все-таки, любых, и ножей. Для лезвий ножей в форме рекурвы, да, S-образной формы режущей кромки, у нас есть приспособление такое, мы про него не говорили, но вот я сейчас помню, называется Hunter, ADEMS Hunter. С помощью него мы переводим заточку режущей кромки на верхнюю часть круга, таким образом мы можем повторять любую форму режущей кромки. Таким образом, основной функционал данного станка заканчивается. Следующий элемент, что может делать этот станок? Он может делать все, что может этот станок, но гораздо больше. Это много инструментов нужно затачивать, например, таких там 50 или 100 ножниц. Этому нужно больше на это время станку. Дальше. К нему есть возможность подключить частотный преобразователь. Далее. Установить... С возможностью, я можно вот так скажу, с возможностью этого станка по изменению, точнее, по возможности быстрой смены абразива, мы можем пользоваться вот этими всеми дополнительными приспособлениями. То есть именно к этому и шла компания ADEMS, чтобы это можно было. Держатель для ножей и ножниц, держатель для заточки маникюрных кусачек, держатель для заточки хенингования, не заточка, а хенингования парикмахерских ножниц, возможности установки полировального круга и опции заточки полирования парикмахерских ножниц. Возможность установки через Profix кругов, которые так любят заточники данную форму, потому что с одной стороны можно подойти с разной стороны к алмазной поверхности. Также присутствует возможность установки круга для нанесения микронасечки.
Вулканит, это Да. довольно круто. Да, дальше с этой стороны мы можем установить, переворачивать держатель для ножниц, мы можем полировать на вулканите не только ножницы, ножи, убирать ржавчину, убирать, ну, так сказать, восстанавливать внешний вид инструмента, но и обрабатывать маникюрные кусачки и, так скажем, затачивать их или приводить в какое-то более-менее то состояние, которое оно нужно. Также рекомендую вам обратить внимание на устройство ADEMS Helper. Если вы работаете с абразивными кругами и вам нужно убрать биение или еще как-то, данное устройство устанавливается, есть посадочные отверстия, устанавливается вот данный держатель, столик, и путем добавления по резьбе вылета данного алмазного карандаша мы обтачиваем круг и убираем биение. То есть мы можем как убирать засал, то есть имеется в виду забивкой металлической стружкой на поверхности круга, так и убирать по передней поверхности и по торцам биение абразивного круга. Ну вот данный функционал, я не скажу, что вкратце, но я думаю, что мы на большее количество вопросов раскрыли, там вопрос, ответили. Мы ответили на этот вопрос. Так, ну, я думаю, что данный вопрос связан с низким качеством инструмента, который приносит, да, ну, мы частично на него ответили. Это как обосновать цену. Как преподнести себя и вашу ценность. Вы же тоже, ну, по факту, давайте говорить таким тоже простым образом. Вы себя продаете. Вы продаете свое умение, свою услугу для того, чтобы восстановить этот инструмент. То есть к нам иногда приходят там пенсионеры, бабушки, приносят всевозможные инструменты, раритет. Да, и понятно, что мы можем под настроение сделать заточку за 50 рублей, но можем, как говорится, и пойти на принципы и сказать, что данная услуга стоит 500 рублей и, как говорится, ни копейки меньше. Поэтому, понятно, что это совсем грубо, я сейчас привел пример, но так или иначе, наша с вами задача именно преподнесение услуги. То есть, если эта услуга единичная, то, например, не зная временные рамки, которые уйдут на ее заточку, мы можем это сделать за 100 рублей, а потом понимаем, что, за это надо было взять 1500 рублей. Или наоборот, мы делаем то, что уходит 3 минуты, а мы за это получаем 1000 рублей. Понимаете? То есть, понятие ценности, понятие относительности, понятие ценовой политики, оно относительно. То есть на какой-то инструмент у нас стоит табу, да, кусачки стоят 300 рублей. Все, идите в баню. Да, мы вам только от 100 количества позиций, то есть от 100 штук заточим за 299 рублей. Или же бытовой нож, мы берем и затачиваем его. У нас, чтобы мы друг друга не обманули, не обманулись с напарником с точки зрения будущих его заточек, когда клиент к нам возвращается вновь, цена вопроса у нас исчисляется 10 рублей 1 сантиметр. То есть человек, померив линейкой свой нож, он понимает, что в следующий раз, когда он к нам обратится, он заплатит ровно 190 рублей. Ни больше, ни меньше. Меньше это если мы, опять же, под настроение скажем, давай сделаем за 150, потому что здесь режущая кромка не повреждена, потому что фаски уже сформированы нами, потому что. Вот. Но он знает, что дороже 190 рублей вы за него не возьмете. Поэтому здесь мы сами определяем рынок цен и свою экспертность и свой профессионализм. То есть когда у вас есть возможность в вашей мастерской пользоваться таким количеством инструмента, естественно, предлагая услугу более качественную, чем в другой мастерской, вы всегда находитесь, как говорится, впереди. Да? То есть если вам плюют в спину, значит, извините, но вы все-таки впереди. Вот. Вам неприятно это было. Поэтому здесь такой мой ответ, посыл. Ну что ж, спасибо Владимиру, спасибо всем, кто нас смотрел, принимал участие, задавал вопросы. Возможно, не на все вопросы мы ответили, не ответили на вопросы, которые не относятся к теме данного нашего, я не скажу вебинара, а онлайн-встречи. Надеюсь, мы их делать будем почаще, чтобы отвечать на все ваши вопросы. Спасибо Владимиру.
за подробные, четкие ответы. Спасибо ему за участие в этой онлайн-встрече с вами, с нашими любимыми клиентами. На этом я заканчиваю. На этом мы с вами прощаемся. Будем И, говорить да, до свидания, не прощаемся мы с вами. вот, и до новых встреч. Всего вам доброго, хорошего. Пока. Пока. Спасибо вам еще раз. Голос за кадром, да? Не знаю. Какие мы молодцы! Мы молодцы. Да. Так. Можно я выйду туда?